Поехали. Мои слова над пропастью во ржи неточны, неверны, почти нерезки. А что там будет дальше, расскажи. Распалась явь на тонкие отрезки. Над пропастью во ржи или во лжи держусь, не падаю, крича на каждом слове. Стираю в пыль пустые миражи, не оставляю долгих послесловий. Шагаю в ночь, почти как чья-то дочь, почти себе самой не безразлично. И ночь и ритм мои шаги точь-в-точь перебирает в тон игры привычной. Над пропастью живет почти что всяк, кто знает, что себя не пересилит. Он упирается рукой в дверной косяк, как будто его внутрь не пустили. Как будто кофе сладок и горяч, в руке его дрожащей стынет кружка. В перечислении последних неудач проходит час, бессмысленно и скучно. Он отворяет теплое окно, и ветер перемен находит смену той музыки, звучавшей за стеной, той ноте, что солирует измену. Нет ничего приятнее вечеров, дарящих эту тонкую прохладу, где не подвластно больше ничего безвольному, блуждающему взгляду. И пропасть не видна в своих чертах. Во ржи, во лжи, вкружи меня за руку. Я больше не умею ни черта. Я подчиняюсь лишь тебе и сердце стуку. Говори со мной, а я буду слушать. Я совсем одна в городской глуши. Посмотри в глаза, посмотри как в душу, чтоб найти на час место для души. Для нее приют, колыбель и остров. Ведь людским стопам не сойти с земли. Но на самом деле это очень просто. Говори, пожалуйста, говори. Завари мне чай или что покрепче. Посижу с тобою рядом на полу. Я хочу забыть суть противоречий, что ведут со мной и во мне игру. Расскажи меня. И давай представим, будто мы знакомы уже сотню лет. Будто ничего не случится с нами, ни прекрасных бед, ни слепых побед. Мне легко с тобой, мне с тобой спокойно. Я не помню, как перейти на «вы». И не знаю, как говорить с любовью, не теряя сил, сна и головы. Попрощаюсь тихо, быстро выйду в двери, как случайный зритель, редкий экземпляр. Я уже давно ничему не верю и приму прощай, как бесценный дар. Этот разговор начат кем-то свыше, приглушенный свет, незнакомый бар. Я люблю все, что от тебя услышу среди тишины, голосов, гитар. Говори со мной, а я буду слушать, как никто другая и никто другой. И, закрыв глаза, открывай мне душу, прозвучавшей в песне моей строкой. Когда мне будет некуда идти, когда захлопну дверь у порога, я выберу тогда одну дорогу, но мне ни с кем не будет по пути. Ни ты, ни он, ни кто-либо другой не скажет мне, что я должна быть сильной. Я побреду в прозрачный сумрак синий вдоль всех тропинок пыльных городов. И будут облака, и море, и заря, и то, что не зовется именами. И всех своих любимых вспоминая, увижу я, что все было не зря. И я найду себе вдали приют, невидимый для взора человека, и буду жить там до скончания века. До самых ослепляющих минут. И лет мне сколько я не буду знать, смотря на свои высохшие руки, что позабудут там гитары звуки, что песнями уже не смогут стать. Но будет соль ветров и ноль причин, чтоб пребывать в унынии и печали на хрупком, умирающем причале, вне одиноких женщин, вне слепых мужчин. Не разделяя их на этих и на тех, песок впитает слезы, что пролиты, как в пламенной любви и как в молитве, за всех живущих и вообще за всех. Сейчас?